Придет сейчас участковый, состоит обмен протокол. Человек, который торгует этой колбасой, просто не пойдет в суд. Поэтому мы идем немножко другим путем, в том числе и в отношении наливая. Это торговля под процессовным работом. Поэтому пока необходимо вносить такую информацию в единый реестр до судебных расследований. Да? И потом уже с уголовной стороны привлекать этого человека. Иначе ну, мы с вами прекрасно понимаем. К сожалению, на сегодняшний день одним закон таков. То человек может даже заплатить 100 гривен, он зарабатывает намного больше. Что касается торговли спиртным и сигаретами вблизи учебных заведений, они четко понимают, вот здесь сидит начальник ревенции, и, ну, детская детской милиции, назовем еще совсем просто. Они детям практически не продают, потому что штраф 6 тысяч гривен. Вот когда такой штраф будет за уличную торговлю, тогда мы с вами ни одного торговца на улице не увидим. На нее, на она не уличная, она стационарная или полустационарная. Она стихийная, вы же сами сказали. Идет речь о том, что сейчас установлено десятки тысяч на территории города Хайкова. Махов. Это павильоны. 30-40 вот так. Начиная от 4 развивайтесь. На том же Мы на основании местах. Мы зовем вас в сотрудничество. А мы Только... готовы к сотрудничеству. Мы ни разу да. не отказали. Заявление подано. Приемное. Ответа нет. 15 дней прошло. Это сотрудничество. Я готов любого из вас принять в любое время дня и даже ночи. У меня рабочий день с 8 утра и как получится потом. Я любого из вас думаю, Вас быть на приеме. Как вашего начальника в прошлом году пытались найти. Вы будете хоть на приеме? Его нужно встать, не смогли, только помощники и так далее. Я на рабочем месте, у меня нет понятия, в этот день можно приходить на прием, а в этот нельзя. Мы пошли, предусмотренные законом прием и распорядком. Застать не удалось нам, начальника нашего. Я отвечаю как начальник криминальной полиции. Даже по этому вопросу я готов с вами в любое время дня, иногда и ночи встретиться, пожалуй, Не нужно только как это, входить в рамки, вот там написаны часы приема и все. Нет, в любое время, пожалуйста. Спасибо. Постараемся встретить. Пожалуйста. Я, я Александр. У нас в Харьковской области, по-русски буду отвечать, если можно. Да? У нас одно из областей стал вопрос, потому что Мартыненко говорит по-русски, реформы нет. Мартыненко говорит его по-русски тоже. У нас в Харьковской области Громадской рада вместе с внутренней безопасностью Харьковской области создана специальная комиссия, которая же передам слово Колдукову. Он, он больше расскажет относительно того, ну, чтобы наперед просто сразу, сразу включились в работу, а, в такую активную и продуктивную, и относительно вашего вопроса.